Финастерид – наиболее часто используемое средство при облысении. Финастерид – это самое популярное, как показывает практика, действенное средство для лечения волос. Но только тогда, когда оно действительно может помочь. И в этом есть смысл. Не тогда, когда ты увидел какой-то видеоролик и решил его принимать. Не тогда, когда на каком-то интернет-форуме показали результаты после применения. И не тогда, когда консультант клиники, не разбираясь, просто на автомате рекомендует тебе финастерид. Потому что это также даст самой клинике больший шанс на эффективный для портфолио результат. Причем некоторые консультанты рекомендуют применять его 5-6 месяцев, что само по себе противоречит принципу работы финастерида. Сейчас я исполняю обязанности президента Тайского общества восстановительной хирургии. В следующих видео я расскажу, в чем разница финастерида и дутастерида, расскажу об инъекционной форме, поговорим о топическом и оральном миноксидиле. Я также расскажу вам о случаях моих ребят, которые под моим наблюдением, и поговорим о том, что такое стратегический план и почему он крайне важен в лечении. Также запишу видео про побочные явления и плацебо. А сегодня мы поговорим о топическом и оральном финастериде. Не забывай, пожалуйста, подписываться на канал, шарить видео. Если у тебя есть какие-то вопросы, можешь задавать прямо в комментариях под видео. В течение первого часа после выхода видео я активно отвечаю на все вопросы, которые поступают. Финастерид – это лекарственное средство, которое работает, блокируя фермент 5-альфа-редуктазу. При этом это основной фермент, который превращает ваш тестостерон в дигидротестостерон, а он, в свою очередь, уменьшает рост волоса и становится причиной миниатюризации волоса и последующего его выпадения. Финастерид призван блокировать этот процесс. Наиболее распространенные дозировки – это 1 и 5 мг. Если делить одну таблетку 5 мг на несколько частей, так получается немного дешевле. Это пример до и после использования таблеточного финастерида в течение 1 года. На картинке выглядит все супер хорошо и кажется, что у человека не было вообще ничего и появилось. Не совсем так. Помните о том, что финастериду нужен материал, те волосы, на которые все еще можно воздействовать и было бы что называется, восстанавливать. У нас есть метаанализ по использованию финастерида. Эффективность финастерида зависит от дозировки и метода использования. Например, при использовании 5 мг эффективность будет максимальной, если сравнивать, например, с 1 мг или менее. Но тогда и побочные эффекты также возрастают. Тут у нас представлен общий и конечный показатели к 24 и 48 неделе, что соответствует 6 и 12 месяцам. Обратите также внимание, что значение плацебо выше, чем некоторые значения действия миноксидила. О миноксидиле будет отдельное видео. Обратите внимание на то, что дутастерид 0,1 мг почти на 10% более эффективен финастерида 1 мг. Период полураспада финастерида намного короче, чем у дутастерида, его нового поколения. Для финастерида это от 4,7 часов, в то время как у дутастерида 4-5 недель. Если вы, например, хотите сдать кровь, то вы должны прекратить прием финастерида как минимум за месяц. Побочные действия – это основное беспокойство пациентов. Ведь многие пациенты предпочтут быть лысыми, чем с пониженным либидо. Но как же мы можем снизить или полностью избежать побочных действий? Думая о побочных действиях, мы думаем и о переключении с формы таблеток на наружное применение. Но у наружного или топического финастерида могут быть проблемы, связанные с плохой проницаемостью активного вещества из-за липидного барьера нашей кожи. Тогда как же использовать финастерид наружно? У нас есть следующая стратегия. Первое. Комбинация с разными типами растворителя. Второе. Уменьшение самих частиц. Третье. Использование усилителей для эффективного проникновения. Первое касается концентрации топического финастерида, где мы можем использовать дозировку от
0,005% до 1% в виде геля. Множество комбинаций и различные варианты концентрации. Те, кто в домашних условиях разделяет таблетку, разбавляет с водой, наносит пульверизатором или другим способом, в зависимости от особенностей каждого человека, это может иметь амплитуду эффективности от ниже среднего до совсем нулевого эффекта. Но зато с каким эффектом плацебо? Потому что у финастерида очень низкая растворимость в воде. Для хорошей эффективности необходимо использовать 40% воды плюс 60% этанола для растворимости финастерида в виде геля. И для жидкого раствора иногда можно использовать хитозан. Это натуральный полисахарид из хитина. Другой способ – использование финастерида с технологиями усиления эффекта проникновения. Полимерные наночастицы – это сомы и фуллерены. Они могут потенциально улучшать проникновение лекарств, повысить эффективность и уменьшить системные побочные эффекты. Проще говоря, благодаря подобным подходам можно не только минимизировать побочные эффекты, но также снабдить шампунь свойством не только вымывать волосы, но и, можно сказать, естественным способом лечить волосы финастеридом. И такие шампуни есть. Их производят на Тайване, в Турции и в Индии. Почему в этих странах? Законы и регуляторы. Во многих странах финастерид выпускается по рецепту. Может быть также использован соевый фосфатидилхолин. Ну и третье. Использование усилителей для эффективного проникновения финастерида. Например, как Transculture P. Торговое название для высокоочищенного диэтиленгликоля моноэтилового эфира. На этой фото отражено добавление усилителя на основе хитозана. Еще один способ использования микронидлинга, например, дермапен или дермароллер, при использовании финастерида. Это методика мелкого прокалывания и открытия микроканалов для доставки активного вещества. Теперь давайте поговорим об эффективности. Основной вопрос: если мы меняем методику приема финастерида от таблеток до наружного применения, это хорошо или же плохо? У нас есть результаты контролируемых испытаний перорального и топического финастерида. Мы обнаружили, что по прошествию 6 месяцев эффективность применения схожа. После 6 месяцев немного ниже у топического финастерида. Но преимущество в том, что если вы используете наружное применение, концентрация в крови меньше, чем перорального использования. Соответственно, и возможность проявления побочных явлений также ниже. На детализированных консультациях мы как раз составляем план, когда стоит начать с финастерида, когда переключиться на дутастерид или когда начать сразу использовать именно топическую форму финастерида. Тут я вам покажу результаты комбинации применения наружного финастерида с миноксидилом. Заметное синергическое влияние, потому их можно использовать совместно. Также на этих фото вы можете увидеть сравнение наружного финастерида и эстрадиола и их позитивный результат. И когда вы сравните пероральный и наружный финастерид, вы обнаружите, что эффективность топического применения немного ниже, но разница не очень большая. Далее я покажу вам результаты исследований в сравнении спрея с концентрацией 0,25% и геля с 1% финастерида. Приблизительно одинаковая эффективность. И что касается побочных явлений, мы обнаружили, что у наружной формы финастерида вероятность значения 0,6%, при том, что у таблетированной формы 4,8%, что намного ниже. 4,8% против всего 0,6%. И при этом концентрация плазмы топического финастерида в крови кратно меньше того, который применяется в виде таблеток.
Таким образом, если говорить о рекомендации в моей личной практике, я использую протокол переключения. Обычно я прописываю сначала пероральный финастерид в таблетках на 2 года, и затем мы переключаемся на топический финастерид. Обобщим. Оральный финастерид более эффективен. Еще более эффективен дутастерид. Топическая форма пока отстает в эффективности и также зависит от конкретного состава. При этом эффективность можно увеличить за счет дермапена. О дермапене будет отдельное видео. Пока то, что вам стоит знать, дермапен нельзя использовать чаще, чем раз в 7-10, для кого-то даже 14 дней. Авторские домашние растворы на воде и толченые таблетки финастерида – это не есть топический финастерид. О шампунях я расскажу вам в отдельном видео, но могут ли шампуни останавливать облысение? Только если они с финастеридом и нужным доставщиком лекарства. В противоположном случае это, как всегда, просто маркетинг. Помни о том, что финастерид поможет далеко не каждому, и не всегда нужно вмешиваться в свой гормональный фон, не понимая, для чего и что на кону. Ну и главное, чтобы колосилось. Пока.